Мають, знімаємо, знімаємо. Вас привіт центральна бібліотека імені Марка Крапізницького города Ніколаєва. Таїнство творення з власної самотності, особливого світу, у якому їм комфортно. Граючи, вони вчаться жити у злагоді з собою. Тут у театрі арт-клас, який прописався в бібліотеці. втілюються їхні мрії про внутреннюю свободу. Библиотека, потому что коллектив библиотеки, стены библиотеки э, очень располагают к тому, чтобы здесь проходили какие-то новые действия. Э, кроме библиотеки, оказывается, никому не нужно то, что мы делаем. Театр Арт Класс – частина спільного проекта громадских организаций, местной влады и библиотеки, студия классической и компьютерной арт-терапии. І нова грань в діяльності бібліотеки мета створити безпечне, комфортне середовище для мешканців Миколаєва, які знаходяться в складних життєвих та кризових ситуаціях, допомогти їм через художню творчість вирішити проблеми взаємин у сім'ї, у колективі, досягнути емоційної стабільності, адаптуватися у цьому світі. Каждый человек вытаскивает из подсознания ту программу, которая ему нужна. Задача психолога в основном просто направить человека, а выход он находится сам. Состояние души изменилось, вот состояние как, вообще к как окружающим. Сначала концентрация на проблеме, а потом выход из нее через позитив. Все-таки при помощи психолога интереснее лучше. Дома пробовали, получается, но, во-первых, оно как-то так не ярко и не понимаешь, куда идти, вот, куда вести свои мысли, куда вести свои э, какие-то вот ощущения здесь комплексно идет, целостно. Сильно много времени на работу тратится. Вот я изобразила, что в веревках опутанные руки. И, ну, с другой стороны, если из этих веревки изобразить как браслетики из цветков, из природы живой, то получается, даже эта работа нужно воспринимать, ну, как бы с радостью. Компьютерная арт-терапия – инновационный метод. Чтобы выкорстал АТИ, потребуется добрый знатый компьютер и видимо-компьютерные программы. Всего и научает видимо-видовочью библиотекарь. Освоение компьютера, безусловно, это еще такой один элемент, который помогает им поверить в себя, что они могут многое в этой жизни. Не зацикливаться на своих проблемах, на своих трудностях, а могут... перед ними открывается новый мир, мир новых возможностей в их жизни. Проект закончился. Но 48 миколаевцев, каждый неделю, как и раньше, приходят в вже уже для дружнього общения и творческого самовыражения. Трудно сказать, как сложится дальнейшие жизни этих людей. Они делают только первый шаг. Но важно, что они помощь получили в библиотеке. И они придут сюда снова и снова. Потому что это то место, где им могут помочь быть и ныне, удивить своей нестандартностью, поломать стереотипы. Ну, наверное, вот это... То девиз нашей библиотеки.